Галина сидела на краю подоконника и смотрела в окно, куда-то вдаль, поверх облаков, словно смотрела в грядущее. Казалось, что она даже не слышит свою подругу, однако она ответила, не поворачивая головы. Галина не хотела, чтобы подруга видела, как у нее наворачиваются слезы. «А что мне делать? У меня что, выбор есть? Я не могу делать аборт, это мой единственный шанс. Чудо, что я вообще забеременела. Если я сделаю аборт, у меня больше никогда не будет детей», — сказала Галина, не удержавшись, и все-таки заплакала. Галя, ну ты что, я же не это имела в виду», — Нина обняла Галю. «А что вы все имеете в виду?» — разозлилась Галя. «Но он как отреагировал на известие о ребенке, он женится?» — спросила Нина, утирая слезы подруги. «Не знаю. Откуда мне знать? Мне что, его самой просить, Витя? Женись на мне, а то уже пузо на нос полезет. Да и не женится он, пока со своей мадам не разведется, а он не разведется, Нина, я это чувствую. Я вообще ничего уже не понимаю». И Галя снова я разревелась. «А про ребенка-то что, ничего не говорил?» — расспрашивала подруга. «Говорил, рад, счастлив и все. Понимаешь, Нинка, он даже не сказал, что разведется, он вообще ничего не сказал», — рыдала Галя. «Да, редкостный козел. Ну ты и вляпалась, подруга», — сказала Нина. «Да не козел он, просто жена у него больная, вроде рак, и без того ей осталось недолго, вот потому и не разводится. Ниночка, я знаю, что это плохо, но вдруг, когда ее не станет, он и предложит выйти за него, а, как думаешь?» Нина умоляюще смотрела на подругу. «Дура ты, Галя, вот что я думаю, а ты уверена, что у нее рак, и она вообще больна, ты справки-то видела? А может, он тебе просто лапшу на уши вешает?» — строго сказала Нина. «Да нет, зачем ему так врать, какой смысл? Мы даже ездили к ней в больницу вместе, я, правда, внизу ждала, но ведь больница же», — сказала Галя. «Ой, ну не знаю, в нашей больнице вообще лежат совсем подряд, может, у нее простуда», — усомнилась Нина. «Да нет, он такой расстроенный был, иначе вообще не понимаю ничего. Ну, Нина, а тогда зачем ему все это, зачем вообще, он что, маньяк?» — недоумевала Галя. «С женой-то у них дети есть?» — осторожно спросила Нина. «Не знаю, я как-то не спрашивала», — задумалась Галя. На подоконник неожиданно приземлился ворон. Большая черная птица взялась словно из ниоткуда. Она царапала когтями подоконник и заглядывала черным глазом в комнату. Опять эта страшная птица. Нина схватила полотенце и хотела прогнать ворона. «Не надо, ты что? Это мой знакомый, я его подкармливаю и зову Карлуша. Мне кажется, он даже откликается», — сказала Галя. «Нет, ну точно ненормальная, то рожает абы от кого, то каких-то птиц подкармливает». «Галя, тебя в детстве не роняли?» — засмеялась Нина. «Нет, не роняли и Витя не абы кто, я его люблю вообще-то, и даже если он не женится, проживу как-нибудь одна, сама воспитаю. Поможешь, Нинка? Мне кроме тебя и помочь некому. Мамы уже 3 года как нет», — сказала Галя. «Я-то помогу, куда ты без меня, совсем помрешь. На-ка вон, подсыпь своему питомцу. Карлуша». «Ничего умнее не придумала? А если это ворона? Ну ты ему под хвост заглядывала?» — спросила Нина и передала подруге крошки от печенья. «А чего заглядывать-то? У них там что у мальчиков, что у девочек, одинаково. И вовсе он не ворона. Это ворон совсем другая птица», — сказала Галя. «Ну тебе виднее, ты у нас будущий биолог», — сказала Нина. «А это еще бабка надвое сказала, вот родится ребенок, придется, наверное, академку брать, а потом работу искать. Так что прощай, высшее образование», — сказала Галина, поглаживая еще не округлившийся живот. Ворон Карлуша по-прежнему сидел на подоконнике и ждал угощения. Галя протянула руку и высыпала перед ним крошки с кусочками печенья. Ворон по обыкновению что-то прошептал. «Ты глянь, орешки выбирает, он их любит, давно заметила», — сказала Галя и протянула руку погладить птицу, но ворон не дался, отпрыгнув в сторону. «Ишь ты, какой, с характером, прямо как ты», — заметила Нина. «Да нет, скорее как Виктор», — заметила Галя. Они повстречались совсем недавно, очень банально, в автобусе.
Было неясно, что Виктор делал в общественном транспорте, когда у него была собственная машина, но может она была в ремонте. Галя что-то уронила, он бросился поднимать, потом заглянул девушке в глаза и пригласил на кофе, а Галя взяла и согласилась. Никогда не соглашалась, а тут согласилась. Наверное, судьба. Уже через неделю они поехали в мотель, потом к кому-то на дачу, потом еще куда-то и никогда к Виктору домой. А потом он признался, что женат и жена больна. Виктор был сильно старше Гали, лет на 10 или даже больше, она во всем полагалась на его мнение, считала, что Виктор взрослый, он лучше знает, как надо. Потом было сложно, очень сложно. Пришлось брать академический отпуск. Из общежития Галю поперли, как только увидели живот. Виктор появлялся все реже, он снял ей квартиру, сказал, что на год, а оказалось всего на пару месяцев. Галя билась как могла, но Виктор как будто прятался от нее. В итоге она вынуждена была уехать к себе в деревню. «Нинка, ты только ворона моего не забывай кормить, он же не виноват, он орехи любит». Нинка в очередной раз обозвала подругу дурой. Жить негде, у нее жизнь под откос, а она о какой-то птице беспокоится. В деревне у Гали от матери, остался дом, там все было родное, вот только стыдно было возвращаться с пузом и не замужем. Галя решила соврать, что муж погиб. В конце концов, перед кем ей стесняться матери уже нет, а на то, что думают соседи, не пофиг ли. В положенный срок Галя родила мальчика. В больницу не поехала, позвала фельдшера к себе домой, и все бы, возможно, было замечательно, если бы ребенка не украли. Мальчику было всего неделю от роду. Галя вынесла его в огород и уложила спать в коляске. Когда вернулась, то малыша уже не было. Больше недели Галя не спала, она и представить себе не могла, кому мог понадобиться ее ребенок. Полиция, кажется, ничего не делала. Галя сходила с ума. Кто-то сказал ей, что если ребенка не находят в первые сутки, то в 90% случаев его уже не находят. Галя не могла больше терпеть, она так сильно страдала, что в какой-то момент нервы сдали, и она решила прекратить свои страдания. Галина напилась таблеток и покончила со своими муками. Народу на кладбище было немного. Каким-то образом о произошедшем узнала подруга Галины, она тоже приехала, и в тот момент, когда уже собирались накрыть гроб крышкой и начать погребение, словно из ниоткуда на грудь покойницы, присела огромная черная птица. Это был ворон, крупный ворон. Он положил на грудь покойницы младенца. Толпа была в недоумении. Что происходит и как такое может быть? Малыш заплакал, и в тот момент Галина вздохнула и пришла в себя. Она села в гробу и увидела своего ребенка. Она узнала его, это был ее мальчик, ее родной сын. Она обняла ребенка и заплакала. Галя протянула руку и хотела погладить ворона. Птица наклонила голову, но не отпрыгнула. Ворон разрешил погладить себя впервые в жизни. Больше всех радовалась такому чуду Нинка. Она ведь ехала хоронить подругу, а тут такое. «Я одного не понимаю, я выпила целый флакон снотворного. Нина, как я услышала, что плачет мой ребенок», — недоумевала Галя. «Не знаю, может, таблетки просроченные, а чем ты запивала?» — поинтересовалась подруга. «Так молоком, а что?» — не понимала Галя. «Нет, но я же говорила, что ты дура. Тебя в детстве не роняли? Молоко нейтрализует яд, лекарства подействовали, но мало», — сказала подруга. Лишь какое-то время спустя полиция установила ребенка, выкрал Виктор. Его жена не была больна никаким раком и умирать не собиралась. Она просто не могла иметь детей, вот Виктор и решил найти любовницу помоложе, ну а потом забрать ребенка. Таких дурочек, как Галя, у него было несколько, но забеременела только она. Его посадили в тюрьму. Галя осталась в деревне. Нина часто приезжала в гости и стала крестной мальчику. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.